Здравствуйте. Привет. Как дела у вас? Да, с переменным успехом, знаете ли. Откуда вы? Город-герой, Белгород. А вы откуда? Я с Красноярска. Не город-герой. Как вы думаете, кстати Что говоря, есть почему и... Красноярск не город герой, а Белгород город-герой? Вот как так бы сложилось? Ну, в годы Великой Отечественной войны. Ну, я слушаю, в годы Великой Отечественной войны начало хорошее, а дальше? Ну, я, к сожалению, не историк, но я просто могу примерно понимать. Я же тоже не историк. Но сегодня на патриаршах будет ой какая интересная история. <как> ну. Возможно, какими-то своими заслугами, вот, допустим, город герой прислуживался. Допустим, вот есть город ⁇ Госпиталь ⁇ в который во время Великой Отечественной войны, ну, я к примеру говорю, есть такие города, то есть раненых свозили, получается, эвакуировали людей с Ленинграда во время блокады, и эти города получили статусы город-герой. Ну, такие да? города есть. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. В, вне фронтовой зоны я не знаю городов-героев. Вы а, можете мне назвать хоть ну... один? Город-герой, ну, который находился бы вне фронтов. Вне фронтов? Ну да. Ну, я не, разбираю, типа, не разбираюсь, типа, как, как понять, типа, вне фронтов? Ну, вне территории, на которых происходили э, активные боевые действия. Если города, вот сказали, свозили, и им давали звание города-героя. Вот мне интересно, какие, хоть один, я просто не знаю ни одного. Все города, которые имеют такой статус советский, все города были в зоне боевых действий. Все. Ну, а Мурманск какой-нибудь. Мурманск тоже был в зоне ну? боевых действий. Я, кстати говоря, Смоленск тоже был, да? И Смоленск был. Ну, получается, города герои, это которые были в зоне боевых действий. Ну, кстати говоря, не все города, которые были в зоне боевых действий, имеют такую ну, статус. Ну смотрите, Ленинград, Киев, Одесса, Тула, Мурманск, Смоленск, города-герои, еще есть. Да, есть. Севастополь. Еще Минск. Минск тоже, да. Все они Но были. Это в зоне видите, бо... это все были, были в зоне боевых более действий. Более. Ну конечно. Европейская часть. Вот я да. А вы же сказали, куда свозили раненых. Вот я и спрашиваю, назовите ну, мне хоть я, один. Я, я, я всего лишь предположил, я не знаю. Но я знал то, что, типа, такие города как бы... Ошибочное, ошибочное предположение. Ну, но есть, да, есть да, города, у да. которых были тяжелейшие бои, но статуса города-героя они не имеют. И таких городов много очень. Ну, безусловно. Тверь, возможно, какая-нибудь. Да, это помастыри, понимаешь? Владимир скажи, централ. Это помастыри. Как у вас там да, Красноярский? Такие... Теп -теп Тепло? Um, ну, пасмурно. Дождик. Дождик пасмурно. А у нас, знаете ли, плюс 26. Город герой Белгород. Замечательно. Бел... Город герой Белгород. Классно. Знаете за что года? статус города героя Белгороду присвоили? Нет? За что? У меня, кстати, вот в связи с этим есть очередной вопрос. А э, дважды героя дадут Белгороду? Без Во, в... понятия. Во время я... так сказать, курской битвы э, Белгород был э, в условиях тяжелейших боев. И сейчас, Курская, опять... Курская дуга, да. да? Это да, получается да. День воинской славы. Э, дело в том, что да. Курская битва, так называемая, она закончилась как раз освобождением городов Харьков и Белгород. Ну, конкретно Харьков. Но Харькову не дали статус города героя. Не знаю даже почему. А Белгороду дали. Странно как-то получается. А, видите, не знаете вы ничего. На самом деле под Харьковом полегло огромное, невероятное количество советских войск. Несколько окружений советских войск было под Харьковом. Несколько армий немца разгромили. На начальном этапе войны Харькова освобождали в общей сложности только по официальной версии истории трижды. И трижды немцы его захватывали обратно. Это. А вы вы служили или вы сейчас служите? Я сейчас служу в городе герой Белгороде. А вы, кстати, не хотите послужить в городе героя Белгороде? А я я как бы еще кадетский корпус еще не закончил. Я вы в не закончили обучаю. кадетский? Вы учитесь в кадетском корпусе да. и знаете историю войн? Ну типа я в морском кадетском корпусе учусь. А что в морском кадетском корпусе не надо знать историю войн, да? Не, это надо знать, ну Такие тонкости, это, конечно, нас не заставляют. А почему тут заставляют? Если учить. вы хотите стать офицером, а тем более морским, так сказать, офицером. На каком бы флоте хотели служить? Пока что не знаю. Не рекомендую Черноморский флот. Не рекомендуете? Не рекомендую. Крейсера Москва нет. Половины флота уже скоро тоже не будет. Моего... А во Владивостоке. Владивосток подальше от Украины, можете пойти послужить, потому что туда не долетит точно ничего. А вот до Мурманска может, могут прилететь их их крылатые качели. Летят, летят, летят. Детство кончится да, когда-то, ведь оно же не навсегда станут взрослыми. Ребята разлетятся кто куда. Понимаешь? А какого у вас звания? Подполковника подполковник. У меня мой воспитатель, царство ему небесное, был подполковник. Он а что, в ракетных мы нас на СВО отправили, чё, или что умер-то? Не, не, не на СВО. Он, ну, он как бы в отставке, он, получается, офицер в запасе. Он, ну, сам он родом с Украины был, и он в годы СССР, получается, служил вот, в, ну, в России, получается, Сынок. Уже, как на то время. Сынок. 75% mm. офицеров Северного флота в годы моей молодости были родом из Украины. А я, я ничего не говорю. Это как, как факт. Я, кстати, да, тоже я родом слышу. из Украины. Я живу прямо на границе. С ну, я, я по акценту слышу, да. По ну, здесь, по здесь слышу. половина людей так разговаривают в Белгороде. Это так. И вот получается. У него инсульт, инсульт у него был. Он умер. Это да. когда мы, наверное, на Украину напали подозреваю да нет нет это это было вот получается летом этого прошлого года ну так я же говорю мне тоже вот эта вот история с нападением на соседнюю страну которую мы называем братской просто выбила из колеи скорее всего уже называли называли братской да нет, Путин до сих пор говорит, что украинцы и русские это один народ. Он отри... А он отказывает мне в существовании моего народа. Как-то я потерял уважение к нашему президенту после таких слов. И война это подлая. Грустно. Как говорил Лебедь. Любая война заканчивается переговорами. Это неправда, на самом деле. Вот видите, это, ну, это, это говорит о том, что Прямо. вас плохо учат. Скажите мне, как закончилось... Нет, не так, вопрос поставлю иначе. Были ли какие-нибудь переговоры мирные по окончанию Второй мировой войны между СССР и Японией? Есть ли какой-нибудь мирный договор между СССР и Японией? Между СССР и Японией нет. Нет, а вы говорите, любая война заканчивается переговорами. Война давно закончилась, а договора нет. Оплошность получается. Это не единичный случай. А у нас тревога. А у нас тревога. Как они уже задолбали с этой войной. По-моему, пора выводить войска, как из Афгана. Как мы из Афгана в свое время вывели, по-моему, так пора из Украины выводить. Так будет лучше для всех. А сколько вам еще лет служить? Так, а меня в 22 году вернули. Я уже был в запасе. В запасе служил? Да. А теперь я сижу в военкомате. Теперь а -а -а. Пока, пока не закончится вся эта канитель, буду бумажки перекладывать. Таких вот, как ты, призывать на эту бодлую войну. А потом меня отдадут под суд. По уголовной... Ну, статье. За что? За то, что... Вы... По уголовной статье, да. Развязывание ведение пропаганды агрессивной войны. У нас же в уголовном кодексе такая статья есть? Есть. Потом скажу под трибуналом вместо пенсии. Да. Вместе со Скобеевой, с Симоньян и с остальными телепузиками. Но они отмажутся и убегут куда-нибудь за границу. А мне куда из Белгорода бежать? Получается, жестоко с военными судьба обойдется. Да, да, это точно. Особенно с офицерами. Особенно с офицерами У меня очень много Ну, товарищей Которые вот уже служат Уже отслужили Уже в зоне СВО побывали Уже кто-то офицер, кто-то погиб даже я Ну, понимаю, я, я понимаю, но я достаточно часто бываю В госпитале в нашем Я, ну, как бы я это все вижу ну я, ну я видел это и своими глазами Что там что там говорить? Стыд и базур. И вот эти победные реляции по телевизору, ну, мне они совершенно непонятны. Зачем? Ради чего? Ну, ради чего? О, где-то бахает. Не близко, но где-то бахает. А где-то прилеты. Километров 10-15. Ну, расстояние. Я-то знаю, как определить расстояние. Ну, опыт есть у вас. Да, это точно. Так что вдряпались мы, сынок, в совершенно ненужную войну. И боюсь, что закончится она для нас с тобой примерно как Первая мировая закончилась. Но для меня трибуналом. Так что не вляпайся ты. Есть ко мне вопросы? Надо будет посмотреть. Никак нет. Выполняй. Давай. Честь имею. Не имеешь ты чести, сынок? Не имеешь.